Компания Grand Камин, город Москва, предоставляет видеообзор. Сегодня у нас в видеообзоре камин, точнее очаг, 3D очаг Chessford от компании Dimplex, которая является ирландской компанией. Это родоначальники практически всех электрических очагов. Что первое в глаза бросается, так это цвет. Цвет титан. То есть мы видим по всему корпусу равномерный, ровный, приятный для глаза цвет. Далее, вот крышка только отличается. Это крышка, брендированная крышка, на которой, соответственно, маркируется очаг. Это подъемная крышка, специальная для того, чтобы спрятать все кнопки и датчики камина. По функциям этот камин обладает функцией Optimist. Это функция живого огня, это передовая технология. На данный момент в технологиях 3D огня, парогенерирования, это, то есть, лидер. На данный момент эта линейка, именно эта линейка Chessford и остальные очаги Dimplex, это лидеры на рынке. По функциям, первое, что я уже сказал, это технология Optimist, парогенерация. Далее включим, посмотрим. Так, нажимаем на кнопку включения, далее нажимаем на еще одну кнопку, и уже включаются лампочки. Ждем, пока включится парогенератор. На 3D очагах парогенераторы включаются не сразу. Хотелось бы объяснить то есть процесс парогенерирования. Процесс парогенерирования происходит не из-за нагрева воды, как многие думают. То есть мы вставляем туда бачок с водой, с фильтрованной водой, только фильтрованной водой. Как мы можем видеть, эффект очень красивый и очень быстродействующий. То есть эффект начинает работать сразу и на максимум. В других очагах, которые есть 3D модели, в которых есть установлена функция парогенерирования, в них начинается этот процесс с маленького огня, то есть с маленького пара. Как мы видим, сейчас на полной мощности стоит процесс парогенерирования. Можем уменьшить, но мы видим, что уже прям очень-очень много вышло пара, поэтому нужно уменьшить. Уменьшаем до оптимального, приятного для глаза выхода пара. На чем я остановился? Процесс парогенерирования, то есть этот процесс не подразумевает собой какого-либо нагрева. Там стоит специальный парогенератор, который микровибрации испаряет капельки, просто капельки, которые собираются на специальной таблетке, капельки влаги размельчает, то есть на мельчайшие молекулы, которые превращаются в пар. То есть когда мы размельчаем воду, расщепляем до молекул, вода переходит в третье агрегатное состояние, то есть в пар. И этот пар, он холодный. То есть он холодный, эта вода, она не кипятится, это не мертвая вода, она испаряется холодным туманом, она даже не испаряется, она генерируется, то есть расщепляется вода.
он оснащен также обогревом. То есть два режима обогрева. Они работают независимо от режима демонстрации, то есть независимо от режима парогенерации. Режим обогрева, то есть мы включаем 1 киловатт, 2 киловатта. Вот здесь есть тумблер, который может регулировать подачу обогрева. Мы нажимаем на эту кнопку, включаем и увеличиваем мощность обогрева. Далее, что еще? По использованию очень просто. В использовании достали бачок, открыли, вот здесь вот достали вот такой бачок, очень просто, двумя пальчиками достали, раскрутили, залили сюда воды, только фильтрованный, не из-под крана. То есть он из-под крана, если вы зальете воду, также может произойти кальцинация, либо собирание солей, и то есть парогенератору придет конец, то есть накипь он не выдержит. В дровах установлены специальные светодиоды, которые моргают. Что еще можно сказать об этом очаге? Этот очаг прекрасно подходит в любой стиль, то есть его очень хорошо устанавливать в мраморные порталы, в деревянные порталы, то есть если есть какие-то классические порталы, он очень хорошо гармонирует с любым порталом, хай-тек, будь то это лофт, все что угодно. Этот очаг, он как бы лидер во всей линейке паровых 3D очагов, то есть аналога ему нет в 3D очагах. Это абсолютный лидер по парогенерации, именно по парогенерации. Спасибо за внимание, ставьте лайки, подписывайтесь.